Для замены батарейки в ключе Toyota нам нужно будет сперва, я уже открою, покажу, нажать вот эту кнопку, чтобы освободить ключ. И потом уже, когда он освобожден и корпус остается у нас закрытым, ключ предварительно в закрытую коробку засунув в этот паз, просто вот этой тонкой частью раздвинуть и открыть саму коробку. И после этого заменить одну батарейку, старую, имеющуюся, на новую.